Привет, ребят! С вами я, Вова, и сегодня вам покажу, как скрафтить подводный факел и динамит, и также еще подводный костер. Нажимаем кнопку «Играть», «Создать мир», нажимаем кнопку и «Создать новый мир». Теперь я вам покажу, что еще надо сделать. Нажать надо на творческий режим, вот где я сейчас нажал, и идти про дальше, и вот нажимаем на вот эту вот кнопку. Все, теперь у нас будет такой мир с блоками какими-то разными. Теперь нажимаем «Создать мир», и сейчас я вам покажу, что там нужно нам сделать, чтобы сделать подводный факел, подводный костер и также еще динамит. Так, загружается мир. Вот, все, загрузился. Теперь нам нужно зайти в инвентарь и взять верстак. Так, где тут у нас верстак? Вот он. Теперь нужно взять также еще факел с динамитом. Взять, еще нам нужно взять магний и нариний. Как там это называется? Ага, натрий. Понятно. Теперь ставим верстак. Нажимаем на него. Ставим факел в нижнюю сторону. Нет, ну просто вниз можно поставить. И вот это вот нагни на него. Получаем вот такой вот факел. Теперь нам нужно найти озеро. Вот оно. Погружаемся в него, смотрим, что будет с факелом. Ну, в принципе, факел может поставиться. Вот, смотрите, он реально спокойно себе стоит. Теперь нам нужно скрафтить... Что? Скрафтить, конечно же, подводный TNT. Так, где я тут оставил свой верстак? А неважно, у нас же есть еще верстак. Теперь мы берем, ставим верстак и... берем динамит, ставим вниз на него натрий. Получаем подводный динамит. И также еще огниво. Огниво мы взяли. Это динамит. И еще вот смотрите, вот когда мы вот этот динамит пытаемся взорвать, он не взрывается водой. А вот смотрите, если мы взорвем сейчас вот этот динамит, смотрите, что сейчас так будет. Он просто взорвется, потому что он подводный. Теперь пришло самое главное, что нам нужно сделать. Это убрать все эти вещи, даже верстак. И вот еще нам нужно что еще сделать? Взять костер и взять любой блок. Я бы начал с листвы, не знаю, начал с льда. Теперь просто снова погружаемся в воду и смотрите и повторяйте за мной. Вам нужно поставить блок и быстро его сломать. А также поставить сюда костер. Видите, вот эта вот полосочка, это окружает эти полоски, значит в нем есть воздух. Поэтому мы просто его сейчас возьмем снова огниво и поджигем. Поджигаем, и мы все равно, кстати. Ну, вы тоже можете такое сделать, если хотите. Если вы не хотите вот эти вот блоки выдать, тогда можете и не нажимать, как вам хочется. Ну, костер я вам показал, как сделать. Теперь наше видео подошло к концу. Подписывайтесь на мой канал.
И всем удачи, всем пока.